У нас все. Да, спасибо. А с нами ли пакистанский телеканал 92 News? Thank you, ma'am. I'm Shahid Guman, correspondent 92 News, Pakistan. I have three questions. My first question is, Мой according первый to вопрос recent касается UN report, European Union funding is Европейского Союза. facilitating the Европейский admission of Союз advocates against a migrant in Libya who are being проводит systematically tortured and политику forced into относительно sexual мигрантов. What is your views on Некоторые this? люди подвергаются пыткам, принуждаются к сексуальному рабству. В Конвенции о статусе беженцев 1951 года, а также еще был протокол к этой конвенции от 1967 года, закреплены принципы невысылки, non-refoulement, невысылки беженцев. И этот принцип, закрепленный в этих двух документах, является базовым, является основополагающим для обеспечения международной защиты беженцев. В Европейском Союзе практикуется обратное. И в этой связи мы разделяем озабоченность случаями насильственного выдворения соискателей убежища за границы Европейского Союза. Конечно, особую гибель, особую обеспокоенность, особую тревогу вызывает гибель направляющихся в Европу мигрантов в Средиземном море. Мы видим это на протяжении многих лет. Мало того, мы видим, как скрываются, просто утаиваются факты в самом Европейском Союзе на этот счет. И как только с помощью расследований, с помощью наднациональных органов контроля выявляется правда и истинные факты, многое так до сих пор и не выявлено. Вот согласно данным Международной организации по миграции, только в 2022 году 2500 человек погибли или пропали без вести на Средиземноморском маршруте. Это только один год и только одно направление. Я хотела бы повторить, что ничего нового, ничего удивительного для нас тут нет. Европейский Союз в очередной раз продемонстрировал абсолютное двуличие и упрекает третьи страны в нарушении прав человека. Они, по сути, жестоко расправляются с мигрантами на своих границах. Это же не случайность, это не ошибка, это не стечение обстоятельств. Это намеренная политика, которая приводит к гибели людей. Пожалуйста, примеры. 2021 год. Европейский Союз нарушил международно-правовые обязательства, нормативные акты по защите мигрантов и заявления правозащитных структур ООН, внутреннее законодательство, моральные принципы, проявив акты бесчеловечного отношения к людям, которые пытались перейти границу со стороны Белоруссии в Польшу и Литву. Вы же помните, этих людей газом поливали, распространяли газ, только лишь бы они не перешли эту границу. Вы можете посмотреть в средствах массовой информации, и вообще в интернете есть факты выталкивания мигрантов в Средиземном море, что привело к их гибели. Это вот второй пример. Но таких примеров же огромное количество. По приведенной самими ЕСовцами статистике, из 12 тысяч километров внешних границ Евросоюза заборы уже возведены на 13%. На это выделяются многомиллиардные суммы. Обсуждается строительство стены между Болгарией и Турцией. А вы помните, ультиматумы, которые предъявляла и турецкая сторона, которой отказывали в возможности пропуска проходящих через ее территорию транзитом мигрантов. Вы помните те тяжелейшие переговоры, которые Анкара вела с Европейским Союзом. ЕСовцы даже, в общем-то, абсолютно в данном случае забыли про зеленую повестку, когда возводили ограждения на границе с Белоруссией, они искусственно разделили Беловежскую пущу. А что это значит? Это же не просто вырубка деревьев и так далее. Это намного более страшная история, потому что это разделение экосистемы, это нарушение экосистемы. Естественно, были и заявления ученых на этот счет, экологов, но кого это в Европейском Союзе интересует?
My second question is Pakistan-Russia cheap fuel deal is much awaited by the Pakistani public. Пакистанская общественность страдает от высоких темпов темпов роста цен на топливо. И сейчас мы ожидаем сделки между Пакистаном и Россией по дешевому топливу. Российские и пакистанские компании прорабатывают вопрос поставок нефти в Пакистан, достигнуты предварительной договоренности по цене. Обсуждается поставка пилотной партии нефти с перспективой дальнейшего увеличения объемов. И в ближайшее время мы надеемся решить все технические вопросы и наладить стабильный экспорт топлива в вашу страну. Более подробная информация, если вас заинтересует, то либо вы можете связаться с Министерством энергетики России, либо отправить через нас им дополнительные вопросы. Европейская комиссия исключила Пакистан из своего списка третьих стран с высоким уровнем риска, который представляет серьезную угрозу для финансовой системы Европейского Союза. Как бы вы могли прокомментировать этот шаг ЕС? Вопрос взаимоотношений Пакистана и Европейского Союза, поэтому мы оставляем это на диалог между вашей страной и этим объединением, и, соответственно, комментарии должны давать представители этих двух сторон. Спасибо большое. Спасибо вам.